Короче, метро Владимирский. Плов бесплатно продает, что ли? Бесплатно отдает. Плов лавше, братан. Салам алейкум. А ты уже келдиген? Адрес, когда это открылся? Ну, я недавно заходил, тут закрыто было. Ребята, я понял, короче, вот смотрите, лаваш, лагман, сколько там, по 200 рублей, салат, малат, шаверма, паверма, короче. И вот прикинь, плов. Какой там рис, братан? Рис какой? Лазер или что там, авангард? Дорогой рис. Он же не желтый, не дезра, правильно? Ага. Вот можно проходить, покушать, вкусно, короче. Вот салат, малат, там шавуха, короче.